Желаю вам успешно побороть свои страхи. С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов. Психоанатомический словарь нужен для расшифровки дальнейших жестов. Живот. Чувство юмора и надежды. Юмор – универсальное противоядие от отчаяния. Тот, кто отказывается от смеха, лишает себя последней надежды. И тут мне вспомнилась теория эмоций Джеймса Ланги, которая мне очень нравится. Мы печалимся, потому что плачем, боимся, потому что дрожим, радуемся, потому что смеемся. И получается, если начать смеяться, отчаяние и тревога отступят. Самое важное тут – заставить себя это сделать, потому что отчаяние и тревога делу не помогают, лишь создают иллюзию беспомощности, из которой нужно обязательно выбираться. И смех – один из лучших для этого способов. А пока вы делаете свои выводы, поставьте лайк, и вместе с нами вы узнаете значение всех частей тела, которые задействованы в различных жестах. Подпишитесь на канал, чтобы получать новые жесты каждое утро и лучше понимать людей. А понедельник я начну с заднего прохода, и что он символизирует. Всех благ, дорогой зритель, научимся читать людей.